Дайте мне ответ. А, удивительно почему именно вот э, один, да, э, сотрудник э, выступает по этому вопросу, все остальные молчат. А с чего мы взяли, что подожди? Хорошо. Нет, Хорошо. давайте будем сейчас орать вместе. Ну, я по-моему не от лица своего говорю, а от лица Во-первых, во наличие этого прибора учета. Ну это, говорите, это защита пожалуйста. вашего объекта от того, что мы можем э, какие-то потери вам приписать. Наоборот, есть прибор четко, четко под границей. И те потери, которые в наших сетях, это наша проблема. Да, конечно. И те, и которые в ваших сетях, это вопрос, а тогда который... Наброс, контроль. Контроль. Как Я еще раз прошу, давайте друг друга уважать. Вы да. задали а вопрос, дослушайте да, да, ответ они у нас конца. А теперь... Это не вода, извините. Я вам уже документы называю, а вам все вода. Мы послушали и посмотрели. Мы нигде не видим отказ вот этого вот это самое документа. Это Вы поняли? Нигде. Да в законе Украины прочитали. Хорошо. Украинец, Хорошо. а почему такая разница была в оплатах? Хорошо, в Теперь, Теперь... Мы же вам выставляли эту оплату. Теперь переходим ближе к телу вопроса. Дом, дом и Из чего мы все взяли? Что во всех домах есть проблемы с разницей показаний между... Пока задние счетчиков уже лицо. Я вам отвечу. Нет, вам. Согласно закону, как вы начинаете с самого начала, я вам начну с самого начала. Пожалуйста. Согласно закону, до ОСБП должен быть перед передан ОСБП созданному быстро капитального да. Это Никто этого не делал. Mm -hmm. Никогда в жизни. Сети в некоторых домах очень не изношены. И если вы по образованию электрик, то вы должны знать, потери на соединение могут составлять до скольки до 30%.